В 1992 году группа пульмонологов решила проверить один странный народный метод – лечить кашель с помощью Кока-Колы. После лабораторных тестов они заявили: «Мы поняли, почему это работает». А рецепт до сих пор применяют в сезон простуд. Ученые изучали, как сочетание сладкой газировки и фитонцидов действует на дыхательные пути. И оказалось, это мощный способ разжижать мокроту и облегчать дыхание без лекарств. Вот как готовили. Нарезаем одну луковицу кубиком, заливаем 300